Всем привет! Hyundai Solaris, ролик натяжителя и, собственно, сам натяжитель. Решил его разобрать. Вот ролик натяжителя разбирается очень легко. Если у вас засвистело, обнаружился свист, то можно это сделать вообще как раз-два. Обращаю ваше внимание, что болт на ролике имеет резьбу левую. То есть закручивать надо влево крутить, раскручивать вправо крутить. Откручивается легко, не достается. Здесь применяется подшипник с маркировкой 6203. 6203. Я его взял, нагрел вот это место тела, и он легко вышел, практически пальцем. И тут же вставил новый. Теперь вот это дело. Здесь получился перекос. То есть, если посмотреть на агрегаты, которые крутятся под ремнем, они имеют некую ось, условно говоря, плоскость, в которой крутится ремень. Так вот, этот ролик, он был в другой плоскости. То есть, если все агрегаты крутятся в такой плоскости, то ролик был, по-моему, вот в такой. Или вот в такой, я не помню. Вот так, по-моему, было. Или наоборот. Наоборот. Из-за того, что здесь почему-то изменился угол, решил его разобрать, этот узел. Узел называется натяжитель. Пытался вот эту гайку крутить, вообще никак не крутится. Вернее, крутится, но не откручивается. Пытался выпрессовать с помощью тисков, не получилось. В результате просто тупо взял и вот так вот отодрал. Что мы здесь видим? Мы здесь видим такую картину. Вот эта штука отходит, разбирается все. Там пружина. То есть обращаю ваше внимание, что здесь все не разбирается и все завальцовано. Вот. Покупается целиком, можно на разборе, можно новый. Я покупал на разборе. В принципе, нормально получилось. Всем привет! Вот такая картина.